Как я обожаю этот новогодний декор. Я решила вдохнуть жизнь в камин из Fix Price. Да, уж больно скучно он выглядел в черном цвете. Я решила покрасить его акриловой краской в белый. Затем я решила посеребрить его серебристой поталью, которую купила в канцелярском магазине. И затем приступила к декору. Это моя самая любимая часть. Что-то крутила, вертела. Ну, вроде бы получилось. Использовала декоративные веточки, также шишки, которые я насобирала сама. И засеребрила их краской из баллончика. И после того, как они хорошенечко просохли, я уже раскидала их по подделке в хаотичном порядке. Добавим по-новогоднему настоящего волшебства. А это магические кристаллы из маминой люстры. Не знаю, как вам, а по мне полный джингл беллс. И Happy New Year, и Merry Christmas, и с Новым годом!